Всем привет, это дневник русского немца, и я Зигфрид. Гости уже разъехались, но так как на часах у нас, поэтому после недолгих раздумий я решил, что у меня перед домом не кошено, а за это время, по идее, и как я успеваю выкосить все. Вот видите, какая у нас тут гадость. И в любом случае нужно этим заниматься. А на это тоже тратить время нужно. Кроме того, мне нужна вешалка для мусорки. То есть, перед тем, как уходить на прошлое дежурство, я выставил мусор, и все было бы хорошо. Но, видимо, собаки растащили, все это было раскидано по всей территории, и в результате отец убирался. А это совершенно негоже. Но так как камеру надо беречь, соответственно, я вас выключаю. И встретимся уже после того, как будет покошено. Ну вот, уже стемнело. Выкосить только частично получилось. Но мы сегодня потратили 1,5 часа, а завтра, значит, сэкономили 1,5 часа, которые могли бы потратить на это дело. Завтра нам предстоит докосить, убраться, сделать вешалку для мусора, чтобы он у нас висел в подвешенном состоянии, чтобы его не могли ни в коем случае растащить, разорвать как-то. Ну, вот какие-то такие-то дела. Доброе утро. Погодка, конечно, там стоит мерзейшая. Снова начал дуть ветер. Для нас, в принципе, это постоянная штука, ветер. Но так, чтобы прям вот задувал и прям сильно, неприятная история. Вот смотрите, я теперь могу через телефон спокойно входить в камеру и смотреть, что там происходит. Я несколько раз пытался подключиться к камере, но не получалось никак. Первой ошибкой было то, что она слишком рано отключалась. Стоял определенный промежуток, и она выключалась. То есть 10 секунд и все, без режима съемки. Сейчас я выставил так, что она не отключается вообще. Нужно будет за этим следить. Вот. Но зато я сумел подключиться. Очень быстро достаточно разряжается с Wi-Fi камера. Поэтому я, наверное, ее сейчас поставлю на зарядку. Вот. Надо будет докосить сегодня в любом случае. А вот уборка и все остальное отставляю в сторону, потому что это будет такое дело, которое связано с большими усилиями. Соответственно, начну потеть, ветер большой, сильный, ну, зачем оно мне нужно? Уберусь чуть позже, может быть, даже ветер поможет и сгонит
все, что я покосил самостоятельно. Ну, короче, так и не докосил. Редуктор на косе вышел из строя, косу заклинило. В результате надо покупать новый. Но надо покупать, будем покупать. Но сейчас я этого не могу. Соответственно, только после зарплаты. И в результате получается вот так вот. Вот там. В результате ждем зарплаты, делаем, ставим новый редуктор и докашиваем. Потому что докосить нужно. Хоть это и, в принципе, не моя уже территория. Но все-таки взялся косить, коси. Вот сижу и думаю, завтра на работу, обед у меня есть, борщ. Все хорошо. На улицу я не пойду, докосить я не смогу, потому что нужно покупать. Вот. В результате, наверное, буду отдыхать, набираться сил. 2 дня дежурства впереди, рабочие дни. Поэтому как-то так. Вам желаю всех благ, всего самого хорошего. Хороших людей рядом с вами. Берегите себя. Пока.